Все будет как должно. Пройдут дожди, уляжется ветер, улягутся листья. Поверх всего выпадет первый белый снег. Так присыпают теплый еще пирог сахарной пудрой, а она тает, темнеет, просачивается внутрь, и нужно присыпать заново. Затвердеет мякоть, затянутся прорехи, поблекнут цвета, просочатся внутрь каждого предмета и заживут своей особой тайной жизнью. Время новой оптики, контрастного пространства, внимания к неочевидным вещам. Кто-то еще успеет напасти немного тепла, спрятать за пазуху, распихать по карманам. Горечь остынет и ляжет усталостью на дно души. Лягут в постель влюбленные и нелюбимые. Кто-то в свою, кто-то в чужую, кто-то в ничью. Осень всех разложит по полочкам и ячейкам, все уточнит и приведет в соответствие. Время внутреннего безмолвия и созерцания. Время обучения новому сердечному ритму. Зато кем я была и кем еще побуду, пока как клейкий лист не развернется жизнь. Простите все меня, кто может быть отсюда, посмотрит в черноту мою и дали синь в нарядную меня тростиночку, трехлетку, хрустящее бумажное бессмертие мое, где я под Новый год стою на табуретке и хохочу над тем, как бабушка поет. Когда я отступлю на шаг на два от края и встанут предо мной мой дед, отец и брат, которых больше нет, а я стою живая, то думается мне сильнее во сто крат. Я полюблю вас всех, и тех, кого не знаю, и тех, кого забыла, забуду навсегда, и тех, кого сейчас бесследно забываю. Ты спросишь и меня, и я отвечу. Где ни о чем